Сегодня работа немного затянулась. И мне нужно выбираться отсюда. Черт! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в... Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Какого черта? Показалось. Что это за шум? А? Так. Нет, нет. Что это за шум?
Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь! Ага! Где ты, черт возьми?